Вера Дорди. Туда, где забыла кораблик бумажный и где закопала стеклянный секретик, я все же решусь и приеду однажды. Пускай меня даже никто и не встретит. Побуду опять в семье самой младшей. Погладьте кто-нибудь меня по головке. Побуду не знавшей, побуду не ставшей. Надуй свой браслетик, забытый в кладовке. По тихому дому пройдусь осторожно. Услышу, что также скрипят половицы. Я знаю, что детство вернуть невозможно. Пускай хоть свидание с ним состоится. Увижу косяк, где мой рост отмечали. До черточки каждой дотронусь рукой. Какими же светлыми были печали, которые мне не давали покоя. Какой же высокой мне мама казалась. И знала на сотни вопросов ответы. Я, прыгая рядом, за руку держалась. И прыгали туфельки красного цвета. Приеду, но дом, что построил мой прадед, отчаялся ждать моего возвращения. Разрушен давно, только яма в ограде. Я все же войду в этот дом за спасение. Увижу, как весело машет ладошкой счастливая девочка в платьице белом, что руки раскинув, бежит по дорожке. Мне точно сказать она что-то хотела. Но слов не расслышать, их время уносит. Корабль мой все так же стоит на причале. Зачем же душа все настойчивее просит хоть раз посмотреть, что же было в начале?